привет! Мы сегодня попробуем приручить собаку. Покажи ее. Покажи собаку. Вот такую прикольную, как вы видите. Ну ладно. Погнали. И первое, смотрите на меня. Самое легкое это палочка. Смотрите. Все, собака приручена. Пошлите еще попробуем у нее попросить палку. И погладить попросимся. Она. Кто мечтает о такой собаке прикольной, ставьте лайки. Еще раз. И вот так. Идем в яму покажем. Боня у нас теперь кладоискатель. Она вот такие ямы копает. Так, Боню позвали домой. Давай, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока, наш мальчик.